Разрез 700 или 600 грамм, сколько там? Не знаю. Окунь. Вот, смотрите, настреляли уже. Вот он, окунь. Вот, на Федоровском водохранилище. Ветер сильный. 3:30 пришли. Пока вот в котлюке окунь такой. Грамм 500, наверное, где-то. Потом замерим. И вот плотвичка. Закармливаем бармашом. Прикормку не стали брать и готовить. Вот. Кроме нас на этой стороне никого нет. На западной стороне и северо-западу по одному кубу стоят еще палатки куб. Я ловлю на бескивковку. Товарищ вот кивковая, но без мотылка у нас. Мотыля не насаживаем, но на мотыля мелочь сразу клюет, стоячку убрали. Клев хороший. Второй окунь. На лисотку. Как называется? Зеленое лицо. Этот. Типа этот, как же называют? Лисотка зеленая. Ты сказал, да, уже? Тоже неплохой. Еще что-то вытаскивать из реки. На лисотку. Зеленую. Магазинскую. О, нифига себе. Плотва, да, ё-моё. Смотри какая. Вот, на лисотку с желтым шариком. Такую можно и пожарить. Сырный шарик. А ну-ка, боком покажи. О, нормально. Вот, с 3:30. С 3:30. До скольки сейчас? Сколько время? Ну, до 6, да? Вот, неплохой окунь вот попал. Поймали. Плотва вот одна. Вот. Вот. 2 ладони, можно сказать. 4 лунки. На водоеме уже никого нету. Мороз давит. Зато прям покайфовали. Не ожидали, что сегодня так с клевом хорошо все будет.